Но это уже радует, что мы разворачиваемся. Спасибо и на этом. Так, все, мы вроде развернулись. Теперь нам надо лететь сюда, в ту сторону. Потом мы, короче, повернем. Чутка слегка не конечно, уже ночь, уже темновато. Вот сколько там, аж три самолета по курсу. Но ну, на карте там просто в Ракфолде, там просто офигеть, их богато, их всех там. Там просто бесконечность. Он впереди там еще, он видно маячок, он летит тоже в да? Ну, это здесь, конечно, далеко, но все равно же он летит. Летит. его даже на карте вот Там делается лупа на карте, и вот он самолет целость. Целость. видно есть. Это он, это он. И он летит, летит, летит. он. Ну да, конечно, недалеко, но все равно его маечки трошки видно. Да, ну красиво, красиво. Я бы хотел, чтобы тут рычажки были подвижнее, но, к сожалению, он не, не, не дуже подвижный. Так же самые получилось рычажки и кишу поверху вниз сторону. Чуть не дуже реалистичнее. Чуть-чуть мы -чуть тоже не реалистичнее. Так, тушки делаем поворотик заворотик Чуть-чуть поворотика, поворотика, заворотика. развороте, поворачиваем. Я ориентируюсь только по вот этому шоу вверху у нас есть. Только по нему я реали... ре... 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 реориентируюсь. Сколько высота, шасси есть, нема. Заслонки там все такое. То, что там вообще. То, что вот по такой темноте ничего не видно просто. Просто ничего не видно. А вот еще так вот, еще вроде бы, как то понятно, то есть сколько она выс... яка высота, я понимала, кстати, надо чуть-чуть снижить, снижите. Тоже высота у нас велика, 2000 футов. Это Так что мы сейчас, значит, ой-ой-ой. Это -ой -ой. уже у нас была невеличка турбулентность. Не, буквально невеличка турбулентность, да? Буквально невеличка, угу. Невеличка турбулентность. Я бы даже сказал вылечка. То, что такие есть, она реально была велика турбулентность. Так, у нас опять высота растет, мы ее снижаем высоту. То, что ну, высота реально велика. Тимбей! Ура, рассветик Ой-ой-ой, я его люблю Я красивенько Мы еще плюс на рассвете силу, так сказать Залетаем в аэропорт Такие, привет Он там еще самолет Его на аэропорте видно С левой стороны Мы тем не менее уже заходим На посадку нашу Заходим на нашу посадочку, любименькую. Готовимся, значит, приземляться. Готовимся, значит, приземляться. Готовимся, готовимся мы приземляться. Сейчас будем тормозить. Кстати, тормоз за самолет. Вот уже бодро. На удивление мое. Так, все, мы снижаем высоту. Также яркий скорость снижаем. Снижаем, снижаем, снижаем нашу скорость. М -м, надо выровнять, значит, скорость тоже снижается, а вот мы летим неровненько. Нам надо хорошо приземлиться, потому что если у нас не получится приземлиться, то... Эм, буду фиаско, фиаско. Все будет фиаско, фиаско. Блин, от кого я сцепила, я ничего не пачу. Я не бывай. Вообще ничего не видно. Вообще ничего, вообще ничего не видно. Я вообще не фигейшен, не бачейшен. Тут вообще все темно такое, мое. Капец. Капец, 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 капец. Так, все, делаем заслонки, включаем наши ну, закрылки. И готовимся на посадку. Выпуска выпускаем шасси. Скорость у нас и так, вроде, маленькая. ё турбулентность. Шатая жестко. Шатая, ну прям жестко. Вы вообще бачите, как шатая? Аж приборы. Ездить. Офигеть, ему. Нереально. Аж приборы ездить. Все, мы заходим, значит, на посадочку. И скорость снижаем на нашу снижаем нашу еще скорость. Ну и готовимся приземляться. Готовимся, mm -hmm. готовимся приземляться, значит. Привнемся. Прямо над зданием мы летим, дуже низком. Mm -hmm. Сейчас у нас выпущение, значит, все. Приземляемся, ребята. Сбавляем еще скорость до 50%. На 50% сбавляем скорость и готовимся приземляться. И все, с минуты на минуты мы будем уже приземляться. Дам-дам, все, мы готовы. Готовы приземляться, да, ребята, да. посадку можно подавить за третьего лица, по принципе, Ну, красиво, красиво, мы будем делать. короче, все тоже пешу Если хочется еще один такой ролик, конфликт будем летать. Почаще. Вот вот он, вот он, вот он, вот он, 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 мы он, он, Вытат, вытат, ребята. все мы он, ребята. И все, ребята, останавливаемся. что он, у нас по времени. Все, ребята, пока, пока.